Що від нас треба? Гроші? Гроші маєте? Ой, а то ви з сундуком прийшли? Ми з сундуком гроші, так. А вот вы знаете, да, я вже приїхав? Ні. Ні? У нас бюджет як в кинах. Я скажу, что у нас бюджет эффектный. Может не великий, большой, но эффектный. Так что, Пожалуйста. с кем можно торговаться? Со мной. Каравай кому? Данюшка, вставай!